Так, что у нас? 300, 400, 500, 600, 700, 700! Алло, ты графику-то вообще видел? А, да, максимальный FPS в танках и нормальная картинка, окей. Короче, я перестарался с максимальным FPS и забыл про графику. Но это делал я не зря. А для того, чтобы наглядно показать, что те настройки графики, которые мы повысим, не дают нагрузку, но улучшают изображение. Погнали. Начинаем с разрешения, в моем случае Full HD. Этот пресет особенно подойдет тем, у кого 1 гигабайт видеопамяти и монитор Full HD. Включаем вертикальную синхронизацию вместе с тройной буферизацией. Далее выбираем графику, стандартную. Если FTL улучшенная, сразу перезапускаем игру. Сглаживание ставим низкое, качество текстур среднее, если у вас 1 гигабайт. А если больше 1 гигабайт, то выставляем на максимум. Детализация объектов высоко, и дальность прорисовки тоже ставим высоко. И здесь осталось опуститься в самый низ и в поле эффекты эти два ползунка поставить на одно значение выше, от минимума. Заходим в игру и проверяем, насколько вас устраивает FPS, картинка и так далее. Итак, если тебе помогли мои настройки, буду ждать комментарий. Или хотя бы лайк в качестве благодарности. А закончу видео сравнительной нарезкой пресетов графики и их нагрузкой на систему. И, конечно же, чем отличается общая картинка. Только есть нюанс с максимальной графикой. Видеокарта автоматически разгоняет ядро, и в процентном соотношении будет непонятна нагрузка. Поэтому вот скрин в главном меню. И в чем прикол, что даже в меню видеокарта разгоняет ядро. Но по итогу получается, что частота поднимается в два раза, а нагрузка остается такой же. В этом и вся суть моих видео, что при почти одинаковой картинке с нашим пресетом графики мы получаем в два раза меньше нагрузку на систему или увеличим FPS в два раза, кому что необходимо. Ладно, смотрим, что получилось. Первое сравнение. Слева будет наш пресет, справа максимальный пресет. Второе сравнение – наш пресет и минимальный пресет. Вот такие сравнительные видео. Обязательно подписывайся на канал, общаемся в комментариях и всем удачных покатушек.